получилось так, что дочка приболела немного, вот, и я попробовала по вашей рекомендации Silver Max, серебряную водичку. Это потрясающее средство, сама не ожидала, но главное попробовать. Утро-вечер закапал, и буквально на второй день носик подсох, стал дышать, ребенок стал хорошо спать, и 2 дня мы здорово ходим в садик, тфу-тфу, все прекрасно. И еще, допустим, только при первых симптомах, как только появляется момент, я тоже пробовала капать, прекрасно работает. Также можно спрей в рот, да, горлышко красное, почувствовали, что чуть-чуть подкашливание у ребеночка. Мне кажется, по маме помощник, каждой маме помощник, это действительно серебряная водичка. Я новичок, вот, знакомлюсь с продукцией, но мне очень уже нравится, и я думаю, что я потихонечку буду проходить все программки. Вот, так что вот так. Спасибо большое, Светлана. Вот, за Лен, ознакомление, да, за контакт, и я вижу результаты, действительно, меня это просто потрясло. Очень круто помогает.